i um. Вчора вночі, близько 23-ї години вечора, через атаку України терориста у нас була пошкоджена в тому числі тролейбусна депо номер 2 Постраждала значна частина тролейбусів, це близько 20% від загальної кількості тролейбусів В цьому депо постраждала значна частина наших адміністративних будівель, системи опалення. Тобто, зараз ми підраховуємо кількість збитків. Зараз важко сказати, яка це сума буде, але можемо запевнити, що в понеділок випуск буде звичайний, тобто наші громістяни, вони не відчують того, що у нас є поламані тролейбуси. Під час повітряної тривоги на щастя, всі наші працівники вони були в укритті, тому ніхто не постраждав. Відновлення цих тролейбусів воно займе якийсь час. Це близько двох-трьох місяців до повного відновлення. Пошкоджені 18 тролейбусів. На этих 18 троллейбусах выбито где-то около 90 стекол. 4 троллейбуса АКСМ Беларуса, 4 троллейбуса Днепро. Это новые низкополые троллейбусы и 10 троллейбусов ЮМЗ, как сочлененные сцепки, так и одиночки. Где-то одно стекло на троллейбусе выбито, то есть одно лобовое, а где-то выбито и 10 стекол, как пошла взрывная волна. Кроме этого, пострадали два автомобиля служебных, газель и раф, ну и служебные примещения. Кроме этого, выбито на территории депо, на канавах, фонари на канавах, в, адми... в административном здании ну, более 100 стекол. В первую очередь сейчас заделываем каналы там, где работают люди, потому что опять же идут морозы, чтобы люди более-менее в тепле были. Ну и будем восстанавливать в первую очередь троллейбусы ЮМЗ, потому что ну, какой-то запас есть стекол, и их проще изготовить и проще восстановить, чем новые троллейбусы. Приблизительный Срок восстановления всех троллейбусов, наверное, где-то 3 месяца. Потому что ну, есть стекла э, специфические, которые надо изготавливать. С изготовлением сейчас тоже вопросы, потому что нет электричества. Не успеваю делать и есть свои проблемы. Но приблизительный срок 3 месяца.